Вітаю вас! Ми вирішили провести експеримент. Чи можна зменшити витрати пального, змінивши стиль їзди на машині? Результат: 20 літрів бензину на місяць. Як це нам вдалося? Дивіться за посиланням, яке ви зараз бачите на екрані, воно тут буде до кінця відео. У процесі експерименту ми з'ясували ще один момент: витрати пального можуть змінюватися на 20-30% в залежності від якості бензину. Як же в українських реаліях можна знайти якісне пальне? Про це ми будемо говорити з нашим гостем Сергієм Куюном. Сергій Куюн директор консалтингової групи А-95. Досвід експертної та журналістської роботи у нафтогазовій галузі 18 років. Консалтинова група А-95 регулярно проводить дослідження кон'юнктури українського ринку пального. Почну з банального. Чому у нас так багато неякісного бензину? В чому причина? Ну, причин здесь две. Первое ⁇ это то, что цены очень высокие, и, соответственно, это создает хорошие экономические условия для различного рода подделок. И второе ⁇ это отсутствие какого-либо контроля со стороны государства за качеством топлива. Соответственно, чувствуя безнаказанность... Те, кто себе может это позволить, этим активно пользуются. И это неудивительно, потому что речь сегодня идет о том, что заработок на фальсификате достигает там, 10 гривен на литре, то есть 50% рентабельности. Соответственно, конечно, это стимул очень серьезный, поэтому мы видим, что в последние годы активно эта тема ну, нареканий потребителей все больше и больше. Вот это основные причины. То есть, даже сейчас, после Майдана, ситуация абсолютно не изменилась, количество фальсификату и контрабанды – это та самое, так Я думаю, что даже она уже больше. Почему? Потому что рынок из-за экономического кризиса сократился. Падение в прошлом году, сокращение рынка составило порядка 20%. А доля она вона навіть виросла, тобто вона залишилася примерно такою же, як була і раніше, може бути, немножко підросла, але в общем об'ємі вона тепер стала намного больше. А як водію дізнатися, де продають фальсифікат, де контрабанду? Тобто, фактично, звичайній людині дізнатися це неможливо. Чи Безусловно. є якась мережа заправок, де 100% фальсифікат, а є де все-таки продають якісний бензин? Ну, безусловно, можно что сказать, что рынок уже пережил достаточно серьезную эволюцию, и однозначно можно говорить о том, что компании первого дивизиона, которые уже сформировались, которые всем известны, у них в сетях фальсификата нет. То есть это компании, которые уже потратили достаточно много денег на свою репутацию, для того, чтобы ни в коем случае не, э, не поставить ее под удар знаю, что есть нарекания и в их адрес, но тут надо различать, что те проблемы, которые иногда возникают при заправке в больших сетях, они, как правило, носят характер и причины возникновения различных отклонений по качеству в нарушение технологического процесса на каком-то этапе, хранение, транспортировки и так далее, человеческий фактор да, какой-то. Тогда как фальсификат это несоответствие всем, или большинству ключевых параметров эксплуатационных, таких как фракционный состав, октановое число, содержание бензола, содержание серы, ароматических углеводородов. То есть это совершенно, то есть это не бензин в классическом его понимании. То есть это некая горющая смесь, которая там бывает, к слову, бывает и достаточно неплохого по нашим меркам качества. Мне приходилось даже встречаться с одним вот таким, назовем его так, производителем да, таких топлив, вот, то у них есть там своя конкуренция, у них есть... так? Да, у них есть хорошая бодяга, плохая бодяга. Да, то есть хорошая – это когда делается на основе там, товарного бензина заводского, домешиваются, там, например, стабильный бензин. Вот в 92-й бензин белорусский добавляется стабильный бензин, добавляются октаноповышающие присадки, и получается вот некий объем 95. 95 или большой объем уже увеличенный объем 92-го. То есть была тонна 92-го, стала 2 тонны, да? но с другой уже себестоимостью. Да? Самая плохая бодяга – это когда она изготавливается вот полностью из компонентов, скажем так, не заводских. То есть это когда идет там, газовый конденсат, это когда идет стабильный бензин, который добавляется присадки. То есть это уже такие… Ну, для двигателя это смерть. Ну, скажем такая, медленная смерть. Кому-то кто-то быстро, какой-то двигатель быстро выйдет из строя, какой-то постепенно, но, безусловно, это чувствуется. К сожалению, у нас в стране до сих пор передвижение топливных компонентов, присадок как-то на повышающих не запрещено. То есть государство не запрещает, и мы с вами тоже можем их приобрести. То есть нет ни лицензий, ни специального режима допусков, ничего. То то все это продаете спокойно на рынке, безусловно. Купить это... и мешать. И никто не задает вопросов, хотя всем понятно для чего это делается. То есть зачем приехал вагон или цистерна с октаноповышающими повышающими присадками на станцию, где нет нефтеперерабатывающего завода? Вот зачем он там? А таких вагонов там не один, а их идут там сотни цистерна, каждый месяц, это? конечно. Зачем туда стекается э, куча сырья? Куча э, этих повышающих присадок, Можливо. которые используются только Привожди, на заводы. Ну, Правоохоронні органи звичайно знають, в якому місці, де, в якому там э, цеху, все це батяжится. Тобто, це ну, ж скрытий великих опцій. Понимаєте, по, по документам никто ничего не нарушає, да? То есть, ти можеш вести... По документах там парфюмерный цех, так? Да? Ну, ні, там, там може бути даже какую-то какую часть, насколько я знаю, какую-то часть даже показывают под видом производства біоетанолу. либо по производством. От смесевых бензинов с использованием биоэтанола. То есть вот эту используют щелочку для легализации. Но в целом однозначно понятно, что там намного больше объема там, злоупотреблений. Даже вопрос не только в той коррупции, а вопрос даже в том, что нет на сегодня служб или работа органов силовых построена таким образом, что каждый видит свою узкую сферу деятельности. Тогда как в нашем случае необходима консолидация и анализ этих данных по транспортировке, по импорту этих компонентов, по их перемещению, что с ними дальше происходит, как это физическое перемещение грузов оформляется документарно. То есть вот это все необходимо консолидировать и понимать, что же все-таки произошло и где налоги. А у нас, получается, один отслеживает транспортировку, один отслеживает налоговую составляющую, третий отслеживает реализацию. А если все свести воедино, вот, например, по сети БРСМ, да, такая самая вот яркий пример. Вот официально они продают в два раза больше, чем закупают топливо. Вот вопрос, откуда берется половина, это огромные объемы бензина? Из ветки. Откуда? То есть где, он, где он взялся? И мы видим, ответ, наверное, кроется в том, что одновременно мы видим, что на нефтебазы компании приходят огромные объемы сырья и компонентов для производства бензина. В этом нет ничего противозаконного, но возникает вопрос, откуда взялся этот бензин и где с него налоги. Вот этот вопрос, к сожалению, налоговики они даже отследить не всегда могут. То есть они эти данные не сопоставляют. Они смотрят узко. Только условно говоря, тільки в монітор, тільки в своїй бумаги. Якщо сказати по, по ціні, орієнтуйте наших глядачів, що в таких то параметрах приблизно від до це якісний бензин, якщо нижче, це не якісно. Скажімо так, якщо ви бачите, що бензин дешевле на гривну, ніж в крупнейших сетях: ОКО, вох, локойл, рознефть, шел, сакар, то це вже должно вас настаражувати. То есть, такого, то есть это значит, что оператор уже торгует, по сути, без прибыли, чего в этом бизнесе не бывает. Биоэтаноловый бензин. Что бы вы порадовали нашим глядачам, автомобилистам? Чего варто заправлять этим бензином? Это очень неоднозначные отзывы о нем. Во-первых, нет уверенности, что это как раз этот бензин и есть. Да? То есть его качество никто не контролирует. По сути, это дело сегодня самих производителей данного топлива. Но при всем уважении ну, доверия к этому очень мало. Кто использует, какие там присадки, что туда добавляют, есть там тот биоэтанол, нету его, на самом деле непонятно. Допустим, что он там есть. Тогда э, очень странная у нас пропорция. То есть, например, в Европе есть либо... С 5-10% содержанием биоэтанола, либо уже 85%. Такой пропорции, как у нас, 30-процентной, 40% добавления биоэтанола в топливо, его не существует. То есть это какая-то норма, которая была искусственно кем-то разработана, очевидно, лоббистами в данной отрасли которая позволила им уйти от налогообложения. Сегодня они активно лоббируют опять вопросы, связанные с тем, чтобы снизить налоги на альтернативное топливо. Либо, что вообще мне нравится, это увеличить налоги на традиционный бензин, для того, чтобы их топливо смотрелось более привлекательно. А что, стандартов по... нет по ценам бензиновых, державных? Что, например, мисс спирту там должно э, быть не больше 10%? Нет, стандартный, то есть надо различать. То есть есть бензин стандартный, в котором используются биокомпоненты, и он регламентируется и имеется государственный стандарт. Это есть, это регулируется техническим регламентом. Но у нас, когда мы говорим о биобензине, имеется в виду, это альтернативное топливо с содержанием более 30% не нефтяных компонентов, не углеводородных. Поэтому это нонсенс, такого нет. Ну, в Европе по крайней мере точно. Однозначно можно говорить о том, что старые, особенно карбюраторные машины не могут его использовать, то есть им это противопоказано. Много то -то старые «Жигули» улей да, ездить на них Большой парк тоже у нас много иномарок старых тоже нельзя, либо необходима доработка. Но самое главное, что у нас никто не знает, что это за бензин. Сегодня он производится по неким техническим условиям, которые получают эти компании за недорого там различных институтов, и сами его там пардон бодяжат как на свое усмотрение. Краще не заправляться, ведь греха подали. Я думаю, что эта экономия, например, вот сам, самая очевидная вещь в чем? В том, что расход этого бензина выше, и это признают даже производители, которые вот в этом не заинтересованы. Почему выше? Потому что все-таки теплота сгорания спирта, она меньше, чем теплота сгорания бензина. То есть его надо больше двигателю для того, чтобы он работал в привычных для себя диапазоне мощности. Соответственно, он дешевле, но расход его выше. И в результате экономия, она очень мнимая. Единственное, чем берет это топливо, это дешевизна. Но эта дешевизна, она эфемерная. Потом самом деле, боком. безусловно, то есть однозначно его надо больше. Во-вторых, непонятно, сколько вам обойдется потом ремонт машины, после этого топлива. Если заправился на якісним бензином и сломался двигун, куда можно скаржиться? В какие двери стукать? К сожалению, в нашем случае, как говорится, можно постучать только там в городскую баню. На самом деле наказать, наказать сегодня продавцов фальсификата некачественного топлива очень тяжело по закону. То есть ты должен доказать, что это топливо было заправлено именно на этой заправке. Ты должен с собой возить чуть ли не специальную тару для того, чтобы... То есть в идеале это как выглядит? У вас обнаружилась поломка, у вас должен сохраниться чек, вы тут же едете на СТО или вызываете машину, эвакуатор, едете на СТО, производите отбор проб из своего автомобиля доказываете или показываете, что поломка произошла по причине плохого топлива. И на СТО вам тоже дают такую справку. После этого вы должны поехать на заправочную станцию и попытаться взять пробы там. Вам найдут 100 причин, а может быть и 1000, чтобы этого не делать. Для этого надо специальная посуда, для этого надо директор заправочной станции, чтобы он потом подписал эти отборы проб. Отборы проб производятся по специальной процедуре которая настолько трудновыполнима, что даже государственные органы часто ее нарушают, и что является основанием для дальнейшего оспаривания этих результатов. И потом надо провести исследование и идти в суд, если по-любому не получается договориться за правочной станцией. То есть ну, в реальной жизни это невозможно. Але на рівні держави немає такої інституції, яка б регулярно їздила по автозаправках і перевіряла якість пального. Щоб АЗС боялася, що, не дай Бог, вони потрапить в, список, в чорний список і їх оштрафують. Тобто такого фактично немає, так? Ну, І, да, і есть, проверки, так, і ні. Тобто Орган такий є, називається Держспоживінспекція, інспекція. Але цього органу немає грошей на ці перевірки, так що гроші йому дає держава. У государства этих денег нет уже больше пяти лет, соответственно, не проводятся эти проверки качества. Так что здесь потребитель, он как, этот, как на минном поле ходит и вот старается угадать. Угадал, угадал, не угадал. Поэтому моя рекомендация какая? Не доверять э, случайным брендом однозначно, это раз. Во-вторых, не верить чудесам чудеса насчет того, что где-то может быть дешевле, чем у остальных, но также и качественно этого не бывает. И третье, э, стараться заправляться все-таки где-то в каких-то определенных местах, там, может быть, даже разнакомиться с персоналом, чтобы уже вас понимали и даже если возникнет какая-то проблема, то там более чутко отнесутся к ее решению. Дякую за информацию. А вы, уважаемые глядачі, бачите на экране посылание, за яким можно подписаться на наше видео. Хай щастить!